Овен почувствует несомненный успех в личной жизни. Вы сумеете испытать свои шансы во всех сферах. Любые контакты будут особенно удачны. Телец. Вам удастся привлечь к решению своих проблем добровольных помощников. Ну а своим близким чаще говорите слова любви и восхищения, и они станут такими, какими вы желаете их видеть. Близнецы. События и люди, которые появятся в вашей жизни, и те обстоятельства, которые станут вокруг разворачиваться, немало повлияют на вашу дальнейшую судьбу, причем исключительно в положительную сторону. Раки легко будут контролировать и ситуацию, и себя. Возможны позитивные перемены в отношениях, поддержка со стороны и романтические приключения. Львам трудно будет избежать ситуации непонимания с дальним окружением, но зато близкие окружат вас вниманием и любовью. Девы. На взлете окажется ваша творческая фантазия. Даже рутинная работа, наполнившись вдохновением, выполнится на одном дыхании. Да и отношения с близкими могут приблизиться к идеальным. Весы смогут неплохо продвинуться в делах карьеры и найти самые легкие пути к сердцам своих ближних. Скорпион. Хорошее время для того, чтобы покончить с проблемами в отношениях. Общение с близкими и любимыми доставит вам поистине райское наслаждение. Ваши мысли будут упорядочены и чётки, речь ясна и убедительна. Стрелец. Вам придется что-то переделывать и подправлять. С окружением тоже не обойдется без повторений просьб и указаний по несколько раз. Все пройдет лучше, если вы не подскупитесь на подарки. Козероги. Обстоятельства примутся играть вам на руку. И сами вы не сможете пожаловаться на отсутствие сил, собранности и вдохновения. А еще можно будет окончательно выяснить отношения с кем-то из вашего окружения. Водолей. Надежды будут воплощены с помощью человека, взявшего вас под свою опеку. Большое значение будет иметь вопрос здоровья. Предстоит взяться за его решение с большим усердием. Рыбам подойдет роль лидера. Вместе с тем придется решать не только свои, но и чужие проблемы. Передохнуть не удастся. Ваши действия будут связаны и с беготней, и с поездками.